Поехали сейчас поищем останки самолета. Я как-то зимой там напоролся на снегоходом, почти в двигатель ударился. Вот хотим туда сейчас попробовать подняться на ветре и посмотреть, пофотографировать, что это. Ну, с времен войны, но что это самолет, непонятно, что там осталось живого. По воде хреначит. Глубина небольшая. На гидрике вчера вот здесь ходил. Ну, как бы тяжеловато. Третья идет. Ну, я и не газую с ними, зачем рвать. Третья пониженная. Знаешь, блядь, куда тут ехать? А? Ой, он, по-моему, такой веселый, этот Ручеева. Не знаю, без блокировок мы вылезем сейчас. О! Надо же, блядь, да ну нафиг. Да ну нафиг. Он такой, блядь, ручей переехал. Он бездонный. Я думал, сейчас лебедка упремся и как якорь будет, блядь. Потихонечку, вот автомат-коробка, она вот еле-еле трогаешь газульку. Потихонечку, потихонечку. Первая, вторая карабкается. Сейчас все, воды много, все заболочено, блядь. Да. Подъем такой. Это смотрит вверх. В таких местах, наверное, надо включать просто эту первую, блокировать передачу, чтобы он не переключался. То он, видишь, то первая, то вторая, то первая, то вторая. Ты не помнишь, как мы тут вообще ехали, блин? А это что, сейчас по дороге едут, что ли, блядь? Ну, хоть какие-то следы есть. Ну, это от квадроцикла следы. А тут квадроцикл, а тут вездеход такими размерами. Насколько, блядь, больше он. Ну, едем, едем, едем. Хотя тут такие, блядь, ну, это вообще, смотри, просто вертикальная, блядь. Да, ну нафиг. Ой, ну камера вам, парень, не передаст, какие тут, блядь, ну по грудь, наверное, выступ был каменный, блядь. Просто когтями зацепился за него и полез. Так, ладно, рука уже устала держать телефон, снимать. Жесткая дорога, направление. Кто не верит, там у Андрея вездеход трекер. У Андрея спросите, я его как-то водил сюда, он сказал, ты псих. Да, в принципе, все, кто со мной ездит, говорят, ты больной, блин. Смотрите, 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 какой красавчик. Какой красавчик, где он? Вон в кустах. Я не вижу, потерял. Он вверх уже поднимается. И не боится нас. А, я вижу, вижу, вижу. Нашел? Не, на телефоне не нашел. Вон. Да, да, ну видно было, глухарь какой. Это Тетерев, да? Охренеть. Там типа тропинки. Вот такие здесь камушки попадаются. Но это маленькие. Сейчас там переезжали. Я говорю, ну это надо. Кто так бежал, снимал. Едет, конечно, машина феноменально. То, что потихоньку автомат, но он все равно переключается на вторую. То есть, ну вот. Это разве можно назвать дорогой? Вот, этот камень, конечно, я в очко пропускать не буду. На него лучше наехать, наверное, колесом. Потому что он очень большой.
года прошло, следов нету. Ну, на камере, может, они немножко проглядываются, вот еле-еле-еле можно увидеть. Но здесь проходили 2 вездехода. То есть за 3 года регенерация болота происходит такая, что ты потом не найдешь свои следы. Раздатка поместится здесь. Мгм. Ну, тут вон, я не помню, как мы влезали. Зеркала хорошо, что складываются сами. И везде камни огромные, вот это вот. Просто огромные валуны. Они под травой, под мхом. Вован говорит, ему страшно трезвому ездить со мной. Кто-то говорит, что АГ резина плохо зимой ездит по уклонам. Не знаю, какие там уклоны, какие у вас дороги. Вот кто со мной поездит по таким дорогам, по таким уклонам, ну, тогда я поверю и скажу человеку, что да, резина говно, блин. Она не едет. А кто там понаслышке пишет, что он там ездит по горам, блин. Здесь угол, блин, ну, не знаю, телефон еще раз повторюсь, не показывает. Какой здесь угол, мать его. Так, Вован, нам справа надо, да, обходить? Держи вещи. Он вторую включил. Это вторая, мать его. Вот здесь вот поднимался Шрек и Трекер в этом месте. Угол здесь пипец просто какой неприятный. Так, вот это надо под прямым углом надо брать. Это жесть, конечно. Это жесть. Да. После этого Андрей сказал, ты больной. Ты больной, мать его, псих. Когда мы сюда все-таки заехали. И обратно он попросил слезно, только не поедем этой дорогой, только давай любой другой. Сейчас сухарик сломаем. Оп, есть контакт. В прошлый раз мы больше ехали. Ну, ты имеешь в виду на вездеходах, на тех, на бортоповоротных? Когда с Андреем. Да. Такие дороги выбирал, блядь. Ну, вот здесь он поднимется, смотри, какая ступенька. А мы были, блядь. Ну, я думаю, он и здесь. Для него вопросов нету. Да вообще пофиг. Даже не буксанул, падла, блин, без блокировок, без ничего. Да ладно. Едем к самолету. Здесь нет дорог, здесь нет ничего. Глухаря видели, Лететерева, лосей сейчас следы видели. Росомаха вчера опять ночью выловли. Тут камни и болото, камни и болото. Все как полагается на Кольском. Это вам не тайга. По тайге я поездил, там камней нету. Лес густой, да. Лужи, глина там вот плохо. Так. Теперь мне отдуплиться, куда ехать. Так, ладно, прерываю запись, потому что вот такие камушки попадаются под мостом. Оба, потихоньку перескочили. Старые следы от квадриков. Когда-то давно я на квадрике здесь ездил, не единожды. Самолет нашел здесь, беспилотник нашел. Вот следы от вездехода даже видно. Кстати, глазами хуже видно, чем телефоном. Телефон лучше видит. Да. Вот я смотрю глазами, смотрю телефоном. Телефон больше прорисовывает следы. Глазами вездеходные следы практически уже не видно. Ну, здесь такое, оно уже подсохло. Когда после дождей здесь, да, весело.
Да, а самолет где-то вот на той горе. На ту гору надо забраться. Поставил овердрайв. Все, в горку, в горку, в горку. Или это сосна? Это сосна? А? Да, такая прямая, видишь? Ха. Прямая, такая, как будто метка какая-то. Ну, что, Титаныч, ищейка еще та. Я даже не забивал координаты, GPS, ничего не забивал. Все нашел. Запчастей тут разбросано, как я и предполагал. Тьма. Жарко и ветер. На улице, наверное, 26. Ну, обещали, по крайней мере, 26. Алан, пулеметы нужны тебе? Вот, пулеметы лежат. Что только тут нету, блядь. Ноги не поранят. Самое интересное, в каком состоянии, парни, нержавейка. Смотри, это иностранец был, да. Просто сколько? 70-90 лет. Сколько с времени войны прошло? А? Не знаю. Ну что, 45 даже год. 80 лет. 80 лет. И посмотри, мать его, в каком состоянии нержавейка, а? Она просто как будто вот новая, все. Тип, что-то написано, тип тип P7 и маркировка ее. Это все иностранное, да. Вон мотор там валяет, сейчас пойдем, сейчас тут фотографирую, позаписываю. Бля, смотри, как нержавейка, Вов, сохранилась. Сколько нержавейки. И его расхерачили, его подбили. Смотри, от этих от пулей, ты видишь, как разрывало. Вот дырки от пуль прострелены. 80 лет. Вот она, импортная нержавейка. Она, сука, как новая, блядь. Вообще просто навье. Пулеметы, шестеренки, стойки шасси. Вот колесо алюминий был, не магний, алюминий. Вот она стойка гидравлическая по выпуску шасси. Автомобильные. А колодки, ну, принцип-то у них всех одинаковый был. Да, колодки тормозные. Так, ладно. Да, бронелист тут тоже не слабый, парни. Вот он. Вот сколько жуков. Представляете, толщина бронелиста. Это спинку закрывал этого пилота, я так понимаю. Бля, тут миллиметров 5, да, наверное? Сколько толщина? Миллиметров 8 толщина бронелиста. Он целый, по нему не попадали. Не было, ну, не видно попаданий. Бронелисту. Ветер красавчик. Просто, я вам говорю, супер машина. Чем больше на ней катаешься, чем больше влюбляешься. Подружить его с водой, вот у меня задача. Тут еще вот маркировка. Какой-нибудь аэрокобра была или какой-нибудь Харикин под ленд-лизу. Да, потому что все на английском, все маркированы детали. Вот Е11-4Р. Не, это не немецкий, это английский. Это или американский, или английский самолет. Какой-нибудь аэрокобра. Да тут до хрена что летало во время войны. Фронт? Так они и давали на фронт. Если бы индосы нам столько не дали, там еще хрен знает, чем мы там победили. Потому что реально они столько нам выделили этой техники. Техники, еды, пуговиц, всего. Всего давали, да. Ну, в обмен на золото. Видон отсюда космический. Да, Вован? Ага. Ветер сила? Сила. Тут возле камня тоже обломки валяются. Медь нашел. Вот. Тяжелая и зеленым окислилось все. Вот. Радиатор какой-то медный был. Ну, может медь, может латунь. Блин, этот кусок тяжелый прямо конкретно. Нержавейка просто, я не знаю, но она просто как новая. Вот просто протираешь. Это вырезать на подблесок, на селедку. Она всех переживет 4 поколения, а может даже и больше. И просто за 80 лет вообще ничего не стало. Да, парни, не реклама.
Кто там ищет бинокль, уже, наверное, говорил. Шунту Панорама. Офигенный компактный бинокль. Это, наверное, самый лучший бинокль, который я смотрел в таком размере. Вообще, качество изображения просто огонь. Горел. Здесь тоже, опять же, нержавейки куча. Мы, наверное, с собой что-нибудь возьмем. Вот тут, представляете, за 80 лет, ну, не знаю, когда это произошло, вот земля вообще ничего не смогла сделать. Скорее всего, что здесь топливо горело, мне так кажется. Потому что плавился алюминий, силумин. Вот это видно, все расплавлено, куски. И земля так не смогла восстановиться в этом месте за 80 лет. Тоже куски бронелиста валяются. Толщина такая, будь здоров. Баки, скорее всего, что из нержавейки. Или, не знаю, или это спинка, сиденье было. Не знаю, честно, что это такое. Да, похоже на сидуху, кстати, было, да. Да, это сиденье. Вот у него регулировка, сидуха ездила. Да, да. Вов, это сиденье было. Это спинка сиденья. Судя по температуре, она горела, потому что вот посинела в этом месте. Прикинь, сидухи из нержавейки были, из тонкой. Разбомбила его, раскидала тут по округе. Ну, больших кусков уже нету, я имею в виду крыльев. Дюрит валяется. Резина даже сохранилась, мать его, с тех времен. Это какое же было качество изготовления деталей, да, раньше? Ветер и могуч. На улице ветер и ветер. Вован сказал, забирает себе мотор. На бурана поставят. Немножко его поперек надо просто развернуть. В12, потому что, ну, сюда же надо прикрутить будет этот вариатор, чтобы этот ремень вращал. Короче, забрались мы. Да, еще и генератор. Да, и генератор дополнительный. Короче, можете посмотреть, что за самолет. Вот нашли даже заднюю стойку шасси. Это вот диски у заднего колеса. Получается, было 6 пулеметов. Вот они, стволы погнутые. Эти затворные коробки, куда вставлялось. Раз, два пулемета. Раз, два, три, четыре, 5, вот ствол, и вот 6. То есть получается, у самолета было трехлопастной винт. 3 колеса, это понятно. Передние колеса стояли в стойках крыла, а задние, по-моему, на хвосте стояло, судя по этому, да, он управлялся. Я так думаю. Предположу, и 6 пулеметов было. Англичанин или американец по ленд-лизу самолет. Вот что это за моделька была. Крыльев нету. Не знаю, тут разбросано, конечно, много. Как-то он так заходил. Или там вот упал, там пожар был. А мотор валяется аж вон там. Он туда же двигатель улетел. В12. А, 12-цилиндровый мотор был. Бензинка. Лайфхак. Поднимай. Как сделать быстро стол? Продевай, что у меня рука одна занята. Берем и продеваем ремень. Любую ветку отпускай. Пускай. Вот, и получается ровно горизонтальная поверхность. Не благодарите, Титаныч. Я все для вас. Все вам помогаю. Все вам рассказываю, интересно показываю. Вот нашли очередное творение, но это уже не времен войны. Какой-то, я не знаю, что это было, честно не знаю. Какой-то, блядь, блиндаж. Какой-то блиндаж. Высоко, далеко, да. Ну, трубы такие еще тут лежат нормальные. Вон плиты эти аэродромные. И труба это вообще оцинкованная была. Еще на печку пойдет, в дом, в буржуйку. Цинковка еще в отличном состоянии. Просто вот валяется. Красота. Продолжаем бороздить просторы. То есть, ну, просто, блин, откуда, не знаем. Мы даже приехали, не знаем, откуда мы приехали. Да, едем, куда глаза глядят, реально. Под углами такими иногда проходим. Там вот наклонился снизу, потом запишу видео. Не понравилось это к Александру, к Мельникову. Как вы приварили уши на мост амортизаторов. Это неправильно. Я понимаю, что вы подгоняли под Садко, под этот газон Next. Ну,
Зря вы нижние кронштейны амортизаторов опустили ниже моста. Ну, то есть, надо было убрать сам мост его спереди. Они прямо острые, они прямо, блядь, упираются в болоте, эти места. Это неправильно, ребят. Я потом отдельно запишу видео со своими, как бы, со своим видением по доработке этого узла, этого места. Сейчас поедем, тут еще один самолет, я знаю, валяется. Вот так на шпильку будем ехать. И выйдем на место падения еще одного самолета. Колеса что-то я перекачал, походу, уже. Надо сейчас травиться на ходу. Что удобно, гребенка есть, открыл краны на ходу и стравился. Но вот убил манометры, вот эти тонометры, потому что компрессор качает зло. И когда включаешь компрессор на подкачку подушек, он бешеное давление создает в системе. Хорошее давление создает. И у тонометра такого не выдержали. Там, наверное, по 2 круга стрелка закрутилась. Ну, они с ума сошли. Ну вот, подъехали еще. Один самолет валяется. Остатки самолета. Вот так, кусок шасси. Вот его ямка. Куда он ушел. Вы открывай дверь его. Вот тут какие-то ветки у меня непонятные. Так, глушим машину. Открывай, открывай. Да, вот тут. Вот стойка шасси. Но это задний уже другой, это другой совершенно самолет. Тут уже, это, по-моему, русский. Тут, это пулемет, да. Это уже, по-моему, этот. Это наш ствол. Тут калибры покруче. Пушка. Вот она пушка. Вот затворная рама открыта. Затворная. Вот сюда он ушел. То есть двигатели, подозреваю, здесь. Здесь уже все заросло. Вот еще одна пушка валяется. Ну, кто на мой подписчик канала, тот знает, да. Вот то пулемет лежал крупнокалиберный, а вот это именно пушка была. Здесь ствол, мама, не горюй. Вот видишь, смотри, вон ствол какой толщины. Это, походу, Ил-2, я так подозреваю. Тут тоже железа много. Хотя, слышишь, ни хрена. Тут по-английски написано. Engie Fillet Rear. Я не помню, Rear это перед, зад, да. Кто там англичанин? Я это, в школе-то двоечником был. Школу прокурил, пропил. Я вообще немецкий учил. Да. Поэтому не знаю. Тут железо тоже навалено, все это заросло. Дело вот здесь вот куча валяется, там. Потом вон там на камне, вон там. Это я складывал много-много лет назад. Вот там на камне валяется. Пулеметы, пушки. Ну и вот тут простукивается дырка, куда вот он нырнул, там, наверное, мотор. Оттуда заходил с той стороны. И сюда он вошел. Я что-то думал Ил-2. Нет. Опять же иностранец. Потому что... Но другой уже. Не как тот самолет. Потому что калибр пушек другой. По-другому сделан. Озеро какое-то. Вот Вован какую-то гидравлику нашел. На стойку шасси. Не знаю куда. На закрылке или на шасси. Вон внутри ствол. Нержавейка. Вот обратка. Вот подача. И гидравлика что-то опускала, поднимала. Пушка была мощная. Блять, у нее ствол на откате был, на пружине. Вот пружина на конце стояла, блядь. Ну, калибр такой, бля, я не знаю даже на чем у нас было. Ну, долбила она, будь здоров. Ствол там, я не знаю, крутанем и это, ну, попробую ее повернуть влево. Диаметр ствола показать, блядь. Повернется она, ну, еще перекати ее влево. Да, ствол сам этот выбитый. Вот там, блядь, ну. Просто другого предназначения я не знаю. Это пушка была. Это пушка была. Это не знаю какой калибр здесь мощный. Вот затворную раму похоже. Больше в самолете я предназначение этой детали. Проворота. Да. Туда походу Не. загонялся. Патрон? Да. Вот, смотри какой. Вов, смотри. Смотри, что нашел. Какой-то, блядь, шар. Еще один баллон. Для гидравлики. Какой-то шар. Или для чего это был? Ну тоже типа ресивера. А, вот пробитый И пулей. тоже пробитый. Пуля попала в него. Видишь, дырка? Вон. Ну, а вон нас этот подводка. Подводка была, да.
тоже ресивер. Кусок капота. Дюраль. 80 лет она как новая. Ничего не изменилось. Там уже раз, два, три, четыре. Да. Заднее колесо у него было другое. Это, скорее всего, передняя стойка. Вот эта передняя стойка была самолета. Вот подшипники остались, обоймы. Это Япония, у которого хвост был в воздухе при посадке. А это передняя стойка так у него была сделана. А это тоже, походу, гидравлика, чтобы амортизация была. Ну, конечно, колесо амортизировалось. А это поднимаемся на шпильку. Места здесь, конечно, шикардос вообще. Просто красивенный. Жалко самолет. Буквально там 4 часа назад прилетел главнокомандующий. Ну, вы поняли. Ремович. А вон самолет разгоняется. Вон самолет разгоняется. Сейчас будет взлет. На проверку. Сейчас приблизим. Ну, плохо видно, конечно, дистанция. Вот самолет в конце полосы стоит, разгоняется. Сейчас пойдет назад, на взлет в другую сторону. Здесь. Не на север. Север в той стороне. Ну, на юг, а я говорю, привода север. Да. Точнее, неправильно выразился. Министр обороны. Вон какие елочки красивые. Какой отсюда видон. Шикарный. Просто 26 градусов или 27. И такой обзор. И ветер успокаивается. Да, Вован? Это уже пол подъема спустились. Вниз пошли. Ну, вниз не вверх. Вниз всегда легче ехать. Березки все поднимаются обратно. Вы не переживайте. Такие деревья не ломаются, они просто гнутся и прям за вездеходом все поднимается. Это я уже много раз записывал. Поэтому там не надо мне говорить, что лес ломаешь. В лесу я много лет уже катаюсь, и поэтому все прекрасно знаю, кто лес ломает и как ломает. Это вот гусеничная техника. Так, скоро должны спуститься до низа. Осталось немножко. Качкарник такой здесь. Это все камни. Тут условия, конечно, жесткие для езды. Ты следов не видишь наших? А вот они, наши следы, по-моему. Да, вот, смотри. Вот. Нашли следы свои. Да. Поэтому, парни, еще раз повторюсь, чем больше наката, то есть чем больше у вас опыта, тем больше понятия и возможностей машины. Как ей управлять, где она может проехать, как она может проехать, как переливать тот или иной ручей. Ты просто уже едешь и читаешь природу, читаешь рельеф и знаешь машину. Чем больше едешь, тем лучше ездишь. Ну вот следы наши. Веселые спуски. Туда куда-то надо. Володя в кабине сидит, и он вам скажет, какое здесь на самом деле впечатление. Включил эту первую пониженную. Это мы здесь поворачивали, получается, Вован, да? Вот так вот, да, туда налево? Они... Да. Охренеть, здесь, блядь, угол. Держись. Охренеть. Да, правильно едем. Так он еще в разных плоскостях этот угол, блядь. То есть и вниз,
И вправо крен, блядь, какой получается. Право около 20, 20-25 градусов. Ну, вот это, я смотрю в экран телефона, так как на телефоне это смешно все. Вообще ни о чем. Ну, камера это не снимет. Да. Это надо или кто-то, чтобы сбоку бегал, сзади снимал. Не знаю, дрон летал, тебе снимал. Или заяц курится, бежал. Заяц надо, да, зайца какого-то найти, который это все будет снимать. Красота. Водичка прозрачная. Мы в лесу. Одним словом, ветер, во, без комментариев. Езжай! Я на перекачку колес смотрю. Отлично едет прицеп за вездеходом. Даже колеса, наверное, может помягче на прицепе сделать.